Привет! Привет! Мы сегодня с Машей открываем мороженое. Да. Такое разноцветное. Ну что, давай открывать? Да! С какого начнешь? Вот это. Хорошо. О, тут мороженое капельно. Мороженое там. Открывай. Будем а ты смотреть. подожди на камеру. Давай покажу. Такое ням-ням-ням мороженое. Крем-брюле. Такое Как яркое-яркое. его кушаем? Там супчик есть? Там внутри сюрпризик. Что Мороженое непростое. Внутри каждого мороженого есть сюрприз. Будем смотреть. Опять. Открывай. Так. Ну что там внутри? Я чеваю. Мне это так нравится. Так. Какой? Что там внутри у нас? Так. Очень Оп. нравится. Что там внутри? Внутри этого сюрпризика нам попался ежик из мультфильма «Смешарики». Вот какой он такой. Есть колючки, как такие. Колючки, такой колючки, колючки. милый. Такой милый. Вот. Какой следующий сюрприз будешь открывать? Вот это. Вот этот. Давай открывай. Розовое мороженое. Ой, опять. Ой. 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 Это так пипи. Что нам попадется в этом розовом сюрпризике? Какая игрушечка? Давай смотреть. Что там нам попадется? Сас. Ну что, открываем. Что это попалось нам? О, Ух тышка! Нам попалась, я смотрю, Мила. Сейчас я ее сложу. Она вся такая разобранная. Привет, я Мила из мультфильма «Лунтик». Усики такие длинненькие. Привет, я Мила. Ой, я люблю Мил. А почему? Давай открывать следующий сюрприз. Ух тышка! Тут еще внутри есть сюрпризики. Давай я покажу. Тут еще у нас внутри есть шоколадные яйца феи в мороженом. Давай открывать шоколадный сюрприз. О, Что там нам попадется? Какая игрушечка? опять яичко. Потому что все яичко, оно не перебили. Так, бу-бу. А Ну какой? что там внутри? Да зубы там Сейчас я помогу записаны. тебе. Упала. Оп, держи. Что там тебе попалось? Пис! Принц. Ой, тут еще и суши. В этом сюрпризике Мам, вот нам и суши. попался. Такая фея, мальчик попался. Фея-принц с крылышками. Прикольными такими, большими-большими. Феям нужно летать. Да, Вот. давай я съем. Такой вот вкладыш. Здесь много-много-много цветочных фей. Разные-разные. Нам в этом сюрпризике вот эта фея попался. Сейчас. Вот он. Вот такая фея с крылышками. Держи. Прикольный? О, Класс? Ой, упал. Классная ну, фея? внутри такой писковый. Он очень неперебейный. Он стоит? Давай попробуем. Стоит? Да. Я попробую. Опа. Да, стоит принц. Какой следующий сюрприз откроем? Вот это! Давай открывай. Сторону. Так, в сторону. Чтобы нам не мешало. Ну что, давай открывать следующий сюрпризик. А ну, Открывай, я тебе вот сюда. а ну, Да. закрылась. Держи вот эти точечки сюда в стаканчик. Вот так фею поставим. Давай открывать. Что нам попадется в этом сюрпризике? Какая игрушечка? И кто нам попался?
Открываю. Опа. Кто нам в этом сюрпризе попал? Лунтик! Ура! Давай я его сложу и сейчас покажу его. В этом сюрпризе нам попался Лунтик. Привет, я Лунтик. Я пришелец Луны. Держи. Держу. Он стоит. Ну, мы Ну так... что, будем открывать следующий сюрпризик? Да. А какой ты откроешь? Розовый. Это. Открывай розовое Я мороженое. не хочу. На тебе стаканчик туда. Я не Скидывай. хочу. Я вот так. Вот так хорошо. А мне хочешь, а ты? Ты не хочешь вот эти разноцветные Да, у меня такие будет. конфетки Да, с у меня мороженого? будет. Вот такой. Какое мороженое классное. Прямо хочется его скушать. Хорошо, я тебе помогаю. Вот эти, оба, конфетки. Оба. Оба. Мне очень не Оба. понравились. Сюда их. Держи. Так я вот так. Открываем. Что там внутри? Какая игрушечка внутри? Что там Такой. внутри? Какая тебе игрушечка попадется? Давай смотреть. На. Тебе помочь? Да. Что там внутри? Ого. Привет, я Кузя из мультфильма Лунтика. Он тут стоит, закрылся таким листиком прикольным. Наверное, чтобы его не было заметно, он такой зеленый-зеленый весь. Вот такой я Кузя. Привет, привет. Смотри, у тебя здесь есть Мила, Лунтик и есть Кузя. Ну что, открываем следующий сюрпризик. Вот это. Открываем следующее мороженое. Фиолетовое. Давай вот сюда. Вот, стаканчик. Вот так. Да, вот так. Как мне открыть? Ну что, получается? Ну, уже давай. Ну, открывай. Что там внутри? Какая игрушечка? Тут что-то есть. Да. Что там тебе попадется? Нет. Крош. В этом сюрпризике нам попался Крош. Привет, привет. Я Крош из мультфильма «Смешарики». Я люблю дружить с ежиком. Вот. Такой ежик и Крош нам попались. Привет, мы лучшие друзья. Вот такие. Держи, Маш. Я попадаю сюда. Вот ежик и Крош. Вот этот. Хорошо. Давай будем смотреть, что внутри. Вот это попадал. Упал один. Что там внутри? Какая игрушечка будет в этом сюрпризике? Ну что там нам попадется? А ну-ка, что там? Опа! Что там внутри? Какая игрушечка? Это Нюша. Свинка Нюша. Она стоит на подставочке. Хрю-хрю, привет, я свинка Нюша. У нее такой красивый пятачок. Такая красивая косичка. Она такая вся веселая-веселая. Подружка для Кроша и для ежика. Такие сюрпризики. Открываем следующий сюрприз. Да. В этом стаканчике с мороженым нам попался сюрприз. Шоколадное яйцо. В этом стаканчике, давай я покажу. А что это за сюрприз нам попался? Нам попался сюрприз. Коллекция София Прекрасная. Давай открывать этот сюрпризик. Так, что нам попадется? А ну-ка, какая игрушка будет там внутри? Подошу. Давай смотреть. София Прекрасная. Сейчас посмотрим. Сейчас очень внимательно будем смотреть. Бум! Та-дам! Что нам попало? Я
Какая Вот красивая. вкладыш. Машенька, нам попалась принцесса Эмбер. Это сестра Софии. С таким веером, таким пышным-пышным красивым платьичком. Такие красивенькие волосики у нее. Вот такая классная принцесса Эмбер. Она дружит с этим, с феей. Она дружит с феей. Да. Ей нравится с феей играться. У нас остался последний сюрпризик. Будем открывать последний сюрприз. Хорошо, держи. Что там внутри? Какая игрушечка нам попадется? Кто нам там попадется? Ну что? Что тебе там попалось? Какая игрушечка? Какой сюрприз внутри? Какой? Давай. Что там внутри? К нам попался последним сюрпризиком бараш. Бараш что-то пишет, задумчивый, перо у него в руках. Он пишет какой-то новый стих. Пока! Всем пока! Подписывайтесь на канал Мисс Мэри, ставьте лайки, смотрите наши новые видео.